without any desire for fruitive result or speculative knowledge. Да, чистым преданным служением является служение полностью свободное от желания обрести материальные плоды или философские рассуждения. So we may question, is it pure devotion to pray to Krishna to save us if our life is in danger? Is that still pure devotion? Мы можем задать вопрос, является ли все же чистым преданным служением, если мы молим Господа о спасении? Yes, it is. It's not against pure devotion. Да, верно, это может быть чистым преданным служением. If our life is put, if suddenly we're put into a very dangerous situation where our life is in danger, we can pray to Krishna. Да, если наша жизнь попала, если нашей жизни угрожает страшная опасность, тогда мы можем просить Господа о спасении. It is not against pure devotion. Это не противоречит чистой преданности. Devotees ask Prabhupada, if we see a man drowning, and we go to, if we see someone is in the, fallen in the river and he's drowning, and we're a good swimmer, we think we could say, is it, should we go and save him or should we just let him drown? Преданные спросили Шрилу Прабхупаду, если мы вдруг видим, как человек тонет в реке, а мы являемся хорошими пловцами, следует нам спасти его или пусть тонет? Because, well, Prabhupada said, actually, he said, you should just leave him because his situation is his karma. If he's drowning, this is his karma. Everyone's suffering and enjoying according to their past activities. They heard it before. Prabhupada said, we should just leave him because he's entangled, suffering the results of his karma. Шрила Прабхупада ответил, да пускай тонет, потому что это связано с результатами его кармы. But then Prabhupada said, there's another side also, another consideration. Но Шрила Прабхупада дальше продолжал, есть также другое условие. And that consideration is public opinion. Но есть такое понятие, как общественное мнение. Yeah. If we do that, what will people think of devotees? Если мы позволим ему утонуть, что люди подумают о преданных? So as you know, this could be a real situation. These things happen. Ну, такое часто случается. Это может быть ситуация на самом деле. There was a Rathyatra in Australia. В Австралии однажды была Rathyatra. And they had a big chariot. И у них была там огромная колесница. And some woman got run over by the wheels. Big wheels, big chariot wheels went right over. И одна женщина кинулась под колесо колесницы. I think she was an Indian woman, and she, you know, she was like giving, she wanted to die that way. По-моему, это была индианка, и она хотела умереть таким образом. You know, so one devotee is there, he's saying, chant Hare Krishna. He's telling all the devotees, just chant Hare Krishna, just chant. И в этот момент один преданный сказал другим преданным, просто повторяйте Hare Krishna. And somebody else is saying, we've got to get a doctor quick. Кто-то там начал говорить, да мы даже доктора скорее позовем. Другой преданный говорит, да ладно, просто повторяйте. One time also in Australia, there was a fire in a building. В другой раз в Австралии тоже был пожар в одном здании. And there were people stuck up on a higher floor, a few floors up above the ground. They couldn't get out the building. А люди, которые были на верхних этажах, они попали в западню, не могли выбраться из здания. So the devotees were nearby somehow, and they got a big sheet, and they spread it out, and the people jumped off the building into the sheet. И преданные принесли огромную простыню, откуда там, это брезент, и простыню, они растянули его, и люди прыгали на эту простыню. So the devotees saved the lives of several people. И так люди спасли жизнь нескольких людей. And it came in the newspapers, Hare Krishna, people save the day. И на следующий день в австралийских газетах, на первых полосах там было написано, люди Hare Krishna спасали у пленников. And Prabhupada said, very good, this is very good news. He said, people are appreciating Hare Krishna devotees.
И Шрила Прабхупада сказал, это очень хорошие новости, так люди оценят преданных Харе Кришна. But according to scripture, you know, people are suffering their karma, and we can't really change their karma. Но в соответствии с писаниями, люди страдают вследствие своей кармы, и мы не можем изменить их карму. Somebody is drowning in the river, you know. What can we do, you know? Если кто-то тонет в реке, мы понимаем, что мы можем сделать, это его карма. But if we save him, people will appreciate. Oh, these devotees, Hare Krishna people are very good. Но если мы спасем его, то общественность, люди скажут, что эти преданные Харе Кришна такие молодцы, они спасли человека. So public opinion is very important. Поэтому общественное мнение очень важно. We do want people to have the right impression of Krishna consciousness. Мы должны стараться, чтобы у людей было правильное впечатление, хорошее впечатление сознания Кришны. Just like somebody was asking yesterday about charity. You know, should we give charity to, you know, children who are in need, or is it should we just give charity for Krishna consciousness? Как вчера одна преданная задала вопрос, стоит ли нам прикладывать все усилия, чтобы помогать жертвуя детям больным где-то в туберкулезных диспансерах, или жертвовать на сознание Кришны? If you give charity for the poor, means the next life we may be poor, we'll get charity back. Если вы помогаете беднякам, то в следующей жизни, в трудную минуту, вы должны будете родиться, чтобы в следующей жизни, в трудную минуту, вам кто-то тоже помог, пожертвовал. Because you're giving charity, it's a material activity, generates karma. And what you give will come back to you. Поскольку материальная благотворительность создает карму, и все, что вы отдали, вы должны будете получить обратно. You have built a hospital. So when you're sick, you'll go to the hospital. Например, вы построили больницу, и в следующий раз вы должны будете, и когда вы больны, кто-то должен будет вам также построить больницу. You build an old people's home. When you're old, you can also go live in the old people's home. Вы построили дом престарелых, и теперь вы должны родиться, чтобы когда вы станете старыми, кто-то вас обеспечил. You get blood, you get the blood back. Вы сдали кровь, и вам тоже должны будут сдать кровь. But when we do service for Krishna, you build a temple for Krishna, you go to Krishna, you go to Vaikuntha. Но если вы строите храм для Кришны, если вы служите Кришне, вы уходите на Вайкунтху. That's why Krishna consciousness is the highest charity. Вот почему сознание Кришны высшая благотворительная деятельность. So the devotees were at the same time we have some. There are some duties, some obligations which we cannot avoid. Но также, поскольку у преданных есть некоторые обязательства, обязанности, которых или там ответственность, которую нам нужно избегать. When you go to a holy place, we should give charity. Bhaktisiddhanta Saraswati criticized his Grihastha disciples for not giving charity when they went to the holy place. Например, когда мы приезжаем в святое место, мы не должны избегать пожертвований, мы наоборот должны жертвовать. Бхактисиддханта Сарасвати критиковал тех учеников, особенно грехас, кто отказывался жертвовать в святой дхаме. One of the duties of grihasthas is to give charity. Одна из обязанностей грехас – давать пожертвования. Generally, it means inviting people to their home, feeding them. Обычно это означает приглашать людей к себе в дом, кормить их. Prabhupada also writes up about how you should divide your savings. You should give 50% of your savings for Krishna consciousness. Также Шрила Прабхупада пишет неоднократно о том, как человек, как грехасы должен распоряжаться своими сбережениями. Например, 50% он должен отдавать этих сбережений на сознание Кришны. Householders, there are some duties like that, obligations. У домохозяина есть вот такие обязательства, такие обязанности. It's also related. It's not a material activity. It can also be dovetailed in spiritual consciousness. Это не является материальной деятельностью. Это может быть превращено в духовное служение. We saw Prabhupada one time, he was traveling in a train in India,
And you know how it is in India. Sometimes the beggars come by and they're requesting, you know, alms. Однажды была такая история, что Прабхупада ехал в поезде в индийском, и там ходили попрошайки с протянутой рукой. So Prabhupada said, give him a rupee. И Шрила Прабхупада дал ему одну рупию. But then the beggar said, only one rupee, it's not very much. И этот попрошайка сказал, ой, только одна рупия, этого недостаточно. But Prabhupada said, you're a beggar. А Прабхупада ответил, ты же попрошайка. You don't give a beggar 100 rupees. То есть нищему не дают 100 рупий. You can give one rupee. И дал ему одну руку. То есть немного. So like that, some duty is there in a material sense, which cannot be avoided. А то есть есть какие-то вещи, определенные обязательства, которых мы не можем избегать. So Gajendra was he's praying to the Lord, save me from this dangerous situation. Итак, Гаджендра молит Господа, пожалуйста, спаси меня из опасной ситуации. And that can also be understood as pure devotion, not against pure devotion. Но мы должны понять, что это не противоречит чистой преданности. Devotional service is performed on three levels: sadhana bhakti, bhava bhakti, prema bhakti. Преданное служение может совершаться на трех уровнях: sadhana bhakti, bhava bhakti, prema bhakti. Sadhana bhakti means according to the rules and regulations. Садхана бхакти означает в соответствии с правилами и предписаниями. Или просто практическое преданное служение. Бхава бхакти — это преданное служение в экстатическом настроении. И према бхакти — преданное служение с полной любовью к Богу. So even on the platform of sadhana bhakti, devotional service and practice, one can be a pure devotee. Даже на уровне sadhana bhakti, на уровне практического преданного служения, человек может действовать как чистый преданный. It's not that we have to be on the level of Prahlad Maharaj and absorbed in prema. Это для этого не нужно быть на уровне Прохлада Махараджа и испытывать прему. Just simply by doing a devotional service according to regulated principles. That can also be seen as pure devotion. Даже занимаясь преданным служением на уровне правил предписаний, человек может быть чистым преданным. And simply by practicing this devotional service, we can awaken ecstasy. We can feel the pleasure, the happiness in these activities. И даже выполняя практическое преданное служение, мы можем испытать, почувствовать экстаз и огромное счастье. Шрила Прабхупада goes on to describe about Lord Chaitanya giving the holy name and the Sankirtan movement and how people chant and dance in great ecstasy. И далее Шрила Прабхупада начинает объяснять, как Господь Чайтанья дал святое имя и движение Санкиртана, и обычные люди танцевали, пели, испытывали экстаз. Usually to come to any kind of level of understanding Krishna will take many, many lifetimes. Обычно, чтобы прийти к пониманию сознания Кришны, требуется много-много жизни. In Bhagavad Gita, Krishna says, Yesham Tvantagatam Papam Jananam Punya Karmana Titanvanok Mohanirmuktapa Jantimam Dredavrataha. That people who have acted piously in previous lives and in this life and were freed from the reactions of sin, then they can engage themselves in my devotional service with determination. В Бхагавад-гите Господь Кришна говорит такой стих. Те, кто не грешили в прошлой жизни, были благочестивы с прошлой жизни и прекратили совершать греховные поступки в этой жизни, достаточно благочестивы, чтобы начать преданное служение мне с великой решимостью. Yesterday the one Maharaji was saying, you know, she was saying that sometimes I feel proud because I think I'm so pious that I'm so good I come to Krishna consciousness. Вчера одна преданная задала вопрос о том, что очень часто бывает, когда мы считаем себя благочестивыми, возникает гордость, что мы избраны. You know, we think I must have done a lot of pious activities in my past life because now I'm a devotee. Могут прийти в голову такие мысли, что, видимо, я очень-очень много благочестивых дел совершил в прошлой жизни, раз я стал в этой жизни преданным. And we may read this verse and think,
Well, I'm a devotee, I'm chanting, I must have done a lot of pious activities in my previous life. Мы можем прочитать этот стих из Бхагавад-гиты и подумать, да, какой же я классный преданный, то есть, видимо, я очень-очень много совершил благочестивых действий в прошлом, раз я стал преданным. So one time a devotee asked Prabhupada, Srila Prabhupada, did we come to Krishna consciousness because of our pious activities? Однажды преданные спросили Шрилу Прабхупаду, это же так, что мы пришли в сознание Кришны благодаря нашей прошлой благочестивой деятельности. Прабхупада смеялся. He said, I am creating your pious activity. Он, Шрила Прабхупада, ответил, это я создал ваше благочестие. That kind of punya karma, which brings us to Krishna consciousness, it only comes because somehow we contacted a devotee. Вот это благочестие, благочестивая карма, которая приведет нас к сознанию Кришны, может появиться только в контакте или при встрече с чистым преданным. That created our pious activities. Вот это создает наше благочестие. There are different kinds of pious activities. И есть разные виды благочестия. Just like we said, there's different kinds of charity. Например, такая благочестивая деятельность, как благотворительность. It's not that all pious activities are on the same level. Эта благочестивая деятельность не находится на том же уровне, что some pious activities are done just simply to enjoy good results. Некоторая благочестивая деятельность идет просто к наслаждению материальными результатами. Other kinds of pious activities will make it liberation. Другая благочестивая деятельность может даровать нам освобождение. But there's a special kind of piety which gives us devotional service. Но есть особое благочестие, которое дает нам преданность Господу. And that opportunity for devotional service comes about when we contact devotees. И вот такое вот благочестие, которое приведет нас к преданному служению, может прийти только от преданного. Sometimes we speak about agyata sukriti, that we did some good deed unknowingly. We didn't know the benefit of what we're doing, but we did it. Иногда мы говорим о таком понятии, как агьята сукрити. Это когда мы совершаем что-то благочестивое, даже не зная об этом. Просто совершили и все. Не понимая результат. You meet somebody selling books, and they've got this book, you know, Bhagavad Gita, or some science of self-realization, or something. And you look at it, and you think, well, it's a nice book. And you ask them, how much is it? And you know, oh, it's not very expensive. And they think, okay, I'll, you know. Допустим, мы идем по улице, мы не вредные, и вот кто-то нам предлагает книгу. Мы смотрим и говорим, да, хорошая, красивая книга, сколько она стоит? Недорого стоит, берем, покупаем ее. This is agyata sukriti. И это и есть агьята сукрити. They're beginning, they're contacting the devotee, and they're getting the benefit of doing pious activity. Мы встречаемся с преданным и получаем благо, просто совершая такое агьята сукрити. Just meeting a devotee and being nice, just even saying Hare Krishna to them, they're getting benefit. Просто встречаясь с преданными и слыша или говоря Hare Krishna, такие люди получают благо. People come here, they eat prasadam, they're getting also sukriti. Люди приходят сюда в кафе, просто вкушая прасад, обретают агьята сукрити. Конечно же, нужно съесть очень много прасада, чтобы стать преданным. И все же агьята сукрити появляется, поскольку это прасада. And if they continue to associate with devotees, then certainly they will get more and more sukriti. Если они продолжают общаться с преданными, то, безусловно, они увеличивают агьята сукрити. Сукрити means also punya karma, pious deeds. Сукрити также означает punya karma, благочестивая деятельность. Bhakti unmuli sukriti. The good deeds which bring us to devotional service. Bhakti unmukhi sukriti. Какие-то хорошие деяния, благие дела, которые приводят нас к преданному служению. But if you just give some charity to some beggar in the street, it's not the same. Но если это не одно и то же, как если вы, допустим, дадите монетку нищему на улице. That may come back to you. Это должно будет вернуться к вам. But what you give to a devotee, what you give to someone in Krishna consciousness, that is eternal benefit. Но все, что вы сделали для преданного, это ваш вечный счет, вечное благо. So Srila Prabhupada is describing how
Lord Chaitanya's mercy is so great that although we're so sinful, so burdened with sinful activities, we can come to Krishna consciousness. Шрила Прабхупада объясняет в комментарии, насколько же велика милость Господа Чайтаньи, что таких падших, как мы, переполненных, перегруженных греховной кармой, Он смог спасти и привести к преданному служению. Мы не делали никаких благочестивых дел много-много жизней. But somehow we've contacted the devotees and we start chanting and dancing. Но так или иначе, как-то мы пересеклись с преданными и начали петь и танцевать. And very quickly we can be transformed. И очень быстро изменились. Very quickly our whole karma is changed. Очень быстро вся карма поменялась. This is the power of devotional service. Таково могущество преданного служения. Lord Chaitanya went to visit Mathura. He was coming to Vrindavan, on his way to Vrindavan, he came to Mathura. А Господь Чайтанья на пути во Вриндаван зашел в Матхуру. And he was visiting the deity of Haridev. И он посетил божество Харидева. And he was, Lord Chaitanya was, began to chant and dance in ecstasy, seeing the form of the deity. И увидев форму божества, Господь Чайтанья стал танцевать и петь в экстазе. And so there's Lord Chaitanya, he's a big sannyasi, and he's chanting, dancing, and everyone's looking at him. А Господь Чайтанья был очень высокий, саньяси, он пел, танцевал, воздев руки, и все смотрели на него. And then suddenly this old brahmana appears, and the brahmana begins to chant and dance with him. И тут появился какой-то пожилой брахман, который тоже стал петь и танцевать вместе с ним. And they both become ecstatic, chanting and dancing. И они оба в экстазе пели и танцевали. So Lord Chaitanya was curious when this happened. He understood. Who is this brahmana who is chanting with me? Но потом Господу Чайтанье стало любопытно, что это за брахман, который поет и танцует со мной. So after they stopped chanting and dancing, then Lord Chaitanya talked to this brahman in private, and he asked him, "Who are you?" И после этого танца и пения Господь Чайтанье обратился к этому брахману и спросил, кто ты? Where did you learn this chanting? Откуда ты узнал об этом воспевании? And then the brahmana explained. He said, "I am a disciple of Madhavendra Puri." И тогда этот брахман сказал, я ученик Мадхавендра Пури. That in the past Madhavendra Puri came here and he chanted and danced, and I learned from him, and he accepted me as his disciple. А в прошлом Мадхавендра Пури пришел сюда, он пел, танцевал также, этому я научился у него и стал его учеником. Then Lord Chaitanya offered his obeisances to this brahman. И тогда Господь Чайтанья выразил поклон этому брахману. He said, "You're a god brother of my spiritual master." Он сказал, ты духовный брат моего духовного учителя. But the brahman said, "No, you're a sannyasi, and I should respect you." Но брахман ответил, нет, я должен тебе выражать почтение, ибо ты сannyasi. But the point is, Lord Chaitanya understood this brahmana had because of his connection with another devotee, he could also awaken the same ecstasy of Krishna consciousness. Но Господь Чайтанья понял, что благодаря тому, что этот брахман соприкоснулся с другим преданным, в нем пробудился вот этот вот экстаз пения и танца. So Krishna is only revealed to his devotees. Кришна проявлен только в своих преданных. He is invisible to everyone else. Он невидим для кого-либо, для всех остальных. Krishna is everywhere, in everything, but he is invisible. Кришна повсюду и во всем, но он невидим, не проявлен. In the Bhagavad Gita, mata parataram nanyat kinchid asti tananjaya mai sarvam idam proktam sutre mani gana eva. Just like these beads are put on a thread. You see the bead, you don't see the thread. So in the same way, Krishna is holding this entire universe together. В этом стихе Бхагавад Гиты Кришна говорит, что я пронизываю все, подобно тому, как вот кандималы нанизаны на нить. И их не видно. Также и Кришна пронизывает и связывает между собой все вселенные. Devotees see Krishna everywhere, and all we see everyone part and partial of Krishna, and Krishna in everything. Преданный видит Кришну повсюду, видит, что Кришна проявлен в каждом живом существе и в каждой части своего творения. But those who are not devotees, they can't see. They're saying, "Well, where is your Krishna? Where is it?"
Но тот, кто не предан, как он может видеть Кришну? Он говорит, ну где ваш Кришна, ну где? Сокачендра, he's praying to Krishna. Praying to the Lord, save me from this danger. Итак, Гаджендра обращается именно к Кришне. Господь, пожалуйста, спаси меня. Any questions? Есть вопросы? Почему вот одни чистые преданные в трудной ситуации просят защиты, а другие чистые преданные, такие как, допустим, пастушки и Раджа, когда огонь охватил лес, они сразу просили защиту у Кришны. Почему? В любом случае просят, в другом не просят. Чего это зависит? Well, we explained that it's not against the principles of pure devotion to ask the Lord to save us. Это, как мы уже говорили, не противоречит принципу преданного служения просить Кришну о помощи. If we're suddenly put into a dangerous situation and we appeal to the Lord for protection, it's not wrong. То есть, если мы попали в ситуацию, угрожающую нашей жизни, и просить Господа о помощи не является неправильным. It's very different from an ordinary, if somebody else who is every moment, oh Krishna, I need money, help me every day, and every day you're petitioning, telling Krishna, I need more money, I need more every day. Это же отличается от тех молитв, когда кто-то постоянно зудит и обращается к Господу, денег мне дай, дай мне денег, дай мне, дай мне. But if suddenly, you know, you're put into a dangerous situation and we ask the Lord for help or protection, that is all right. Но если человек попадает в такую ситуацию, которая угрожает его жизни, скажем, опасности, в какую опасную ситуацию, которая угрожает его жизни, тогда он обращается к Господу искренне. That is still pure devotion. И это по-прежнему чистая преданность. But if our devotion is mixed with desire, with our own material desires, according to our own nature, we have some our own nature, maybe that we want Krishna to help us to achieve something in the material world. Но нечистой преданностью будет, когда человек вследствие своей природы, желая, чтобы Кришна выполнил какие-то мои желания, мои потребности, и обращается к Нему. О, Кришна, I need a new job. Help me get this new job. О, Кришна, мне тут работу нужно найти. Пожалуйста, помоги мне. And then after a few months, the money is not enough, Krishna. I need a new job, better job. Через несколько месяцев, о Кришна, мне здесь мало платят, пожалуйста, помоги мне найти другую работу. Like this, constantly petitioning Krishna to serve us, to provide for us, that is not pure devotion. Нечистой преданностью будет постоянно так надоедать Кришне со своими просьбами многочисленными. And we will see, Гаджендра also regrets that he is asking for this benediction. Но в этом стихе мы также видим, что Гаджендра извиняется, он недоволен сам собой, что он просит Господа. You give the example about the cowherd boys coming to Krishna, but the cowherd boys they're in Sakyaras. They only see Krishna as a friend. They don't see Krishna as God. Вы привели пример пастушков, которые обратились к Кришне, но они находятся в Сакьярасе, они не обратились к нему как к Господу. It's out of their love for Krishna they call him, but they're not thinking Krishna's God, he'll save us. Они не позвали его, потому что он Бог и должен спасти их. Они любят его, поэтому они обратились к нему. They just simply know Krishna as our friend, and he's the one who, you know, we all Krishna, he's the one who always helps us. He's our friend. Они любят его и понимают, что он наш друг, и только он может спасти нас. Mother Yashoda and Nanda Maharaj, they don't think Krishna picked up Govardhan Hill. Яшода Мата и Нанда Махарадж, они не верят, что Господь Кришна поднял Говардхан. Mother Yashoda, it must have been my husband who was holding up the hill. Krishna is only a little boy, he couldn't pick up Govardhan Hill. Яшода думает, наверное, там все-таки во многом участвовал Нанда Махарадж, это по его милости холм был поднят, как мой маленький сын мог поднять такой огромный холм. And even they will come and they will say to Nanda Maharaj, you know, your child must be God. He's doing so many wonderful things. But Nanda Maharaj will say, listen, you don't know about my child. You don't know how naughty he is and all the mischief he does.
И когда к Нанди Махараджу приходят и говорят, что ты знаешь, это твой сын Бог, он столько чудесных деяний совершил. Нанди Махарадж говорит, да вы не знаете моего сына, это просто. He's always stealing the butter and breaking the fast. He's just a kid, he's given so much trouble for us. Вы не знаете, как он то масло ворует, то еще что-нибудь делает. Он такой шкодный ребенок, который беспокойство столько доставляет. Because they have pure love for Krishna, they see Krishna. In that rasa. Поскольку они находятся в отношениях чистой любви с Кришной, это раса. We don't see Krishna as God. Поэтому они вообще не видят Кришну как Бога. Мы можем дальше петь, танцевать. Здесь, мне кажется, все-таки еще есть огромная разница между танцем и пением Хари Кришна, преданного, который находится на высоком уровне, и тем преданным, которым мы как. Мы находимся. Здесь настроение, наверное, отличается, потому что настоящее эстетическое состояние, наверное, отличается тем, что там идет глубокое как бы поведование о Кришне. То есть уточнить правильно ли вы думаете? Да, да. То есть, ну может нравится, как танцевать, может быть, ну все, экстаз пошел, все хорошо. Понятно. То есть тут так ли? Ну да. Sometimes devotees are simply our nature, they like to dance and sing. This is not maybe a real ecstasy. It's simply like to dance something, to chant something. And this is not the same as a real ecstasy of very exalted devotees, is it right? Well, if you're chanting and dancing in Krishna, with the Hare Krishna mantra for the pleasure of Krishna, в любом случае, если вы танцуете и поете с желанием доставить удовольствие Кришне, это нормально, это правильно. If we're chanting and dancing, thinking the men will look at me and they will see how nice I look, then this will not be very good. Если вы танцуете и поете и думаете, интересно, понравлюсь ли этому человеку, вот как я пою, танцую, то это, конечно, не очень хорошо. So in everything, the attitude with which we perform the activities is important. Все зависит от того умонастроения, с которым мы совершаем деятельность. Are we doing it for Krishna's pleasure? Мы должны это делать для удовольствия Кришны. We have to purify that consciousness. We have to work on the purification of our consciousness. Мы должны работать над очищением своего сознания. Yeah, we want to look nice, but look nice for Krishna. Конечно, естественная потребность выглядеть хорошо, но выглядеть хорошо для Кришны. Make yourself look good. Because you're representing Krishna consciousness movement. Поддерживайте себя в красивом виде, но для того, чтобы представлять сознание Кришны. Not with any other motive. А не с какими-то другими мотивами. Then it's devotion. Тогда это преданность. Я хотел спросить про благотворительность. Шопрабхада хотел, чтобы каждый, кто приходил в храм, получал просад. И еще второе такое выражение, что вокруг храма каждого не должно быть голодным там на какой-то количество километров, да. Вопрос. Как это устроить, если сейчас даже в храме человек может получить просто только за день? Ну, во многих храмах, да. And also around 10 miles from temple, there is no any hunger. And how can we now, in present time, organize this? In many, many temples, the situation is for someone who is paying money. Well, Srila Prabhupada gave that instruction in Mayapur. Srila Prabhupada дал это наставление в Майяпуре. I don't think he meant it to be applied everywhere. Я не думаю, что мы сможем применить принцип насчет 10 миль ни одного голодного везде. You have to understand the special circumstances that exist in Mayapur. Мы должны учитывать обстоятельства, связанные с Майпуром, это отдельное место. That Prabhupada was building a world headquarters with a lot of foreigners, a lot of foreign money coming in there, and in the area where there was a lot of poverty. Шрила Прабхупада создал всемирную штаб-квартиру с иностранцами, куда притекали иностранные деньги, на земле, в которой не хватало достатка. There's some very small villages near to Mayapur, and you know, a lot of Mohammedans there, Muslims there,
And sometimes Prabhupada even saw the children coming there and going to the garbage and taking the leftover prasadam from the garbage. И когда появился Майпур, то вокруг были деревеньки, в которых некоторых из них жили мусульмане. И Шрила Прабхупада видел, как некоторые мусульманские дети рылись в отбросах и какие-то там остатки прасада ковыряли. So Prabhupada was concerned that on one hand in Mayapur you have a lot of West foreign devotees living on a very in a much higher level of living opulently and eating good food. And nearby, there's a lot of poverty. То есть Шрила Прабхупада учитывал тот момент, что вот находится огромный храм, в котором живут иностранцы с очень высоким уровнем жизни, с очень высоким достатком, и тут же через стенку по соседству нищета и соседи вот такие вот полностью в бедственном положении. So again, Prabhupada was very conscious of public opinion. И Шрила Прабхупада учитывал здесь также общественное мнение. If you don't get the support of the public, then you have a very difficult time to spread Krishna consciousness. Если не учитывать вот это вот мнение публики, мнение общественности, то можно столкнуться с очень большими трудностями проповедуя сознание Кришны. So especially there in Bengal, where Prabhupada was planning a world headquarters and such a big temple, he wanted to make sure that we were being generous and we were helping the people. И это понимал Шрила Прабхупада, особенно что касалось Бенгалии, поскольку там он задумал всемирную штаб-квартиру нашего движения, и в то же время нужно было сделать так, чтобы мы были приняты людьми, чтобы сложилось хорошее общественное мнение. Now, when they tried to do something like that in Bombay, it was a big failure. И когда они попытались сделать то же самое в Бомбее, ну, они, то есть, ничего не получилось. Yeah, when they opened the center in Mumbai, the big town. So they wanted to have, they were going to free prasada, people could all come and eat. But then they got huge crowds of people, they couldn't possibly feed everybody. В Мумбаи, как он сейчас называется, они тоже попытались организовать программу бесплатной раздачи просада, и собралась такая гигантская, огромная толпа, которую просто они не смогли обеспечить. It was just impossible to organize the distribution of prasada for so many people. Просто невозможно было для столького количества людей организовать раздачу просады. So in different places there's different programs. It's not the same everywhere. То есть в разных местах разные программы, невозможно все под одну привязать. One time in London, one Indian man came to Prabhupada. It was, I think it was, there was a big festival in the Bhaktivedanta Manor in the big center outside London, and Prabhupada was there, and one Indian man came to Prabhupada to complain. Есть одна история о том, как в Бхактивиданта Мэннере, это поместье недалеко от Лондона, был организован огромный вайшнавский фестиваль. И там был Прабхупада как раз в это время, и к нему пришел один индиец. The man's complaint was, your devotees are selling prasada. They shouldn't sell prasada. It should be given free. И он стал жаловаться Прабхупаде. Ваши преданные продают прасад. Чего это они его продают? Они его должны раздавать бесплатно. Prabhupada said to him, he said, because you do not donate, therefore they are selling. А Прабхупада ответил, поскольку ты не хочешь жертвовать, они его тебе продают. But then Prabhupada also told the devotees, he said, you should not sell prasad. Но, конечно, после этого Прабхупада сказал, что вы не должны продавать прасад. So, some kinds of prasadam we do sell, and other kinds of prasadam we distribute freely. Поэтому идеальная схема это какая-то часть просады, допустим, идет на продажу, а какая-то часть просады раздается бесплатно. We do distribute prasadam. We were on Harinam. We were giving out sweet balls. I saw people giving out sweet balls to people. Я вот тут был, когда на Харинаме видел, как вы раздавали сладкие шарики людям. Вот так можно организовывать на Харинаме раздавать какую-то часть просады бесплатно. But it's not that you cannot have a restaurant and also sell prasadam. Но это не значит, что теперь в кафе мы не будем продавать просад. You don't have a restaurant and offer free food for everybody. How long we can have a restaurant if it's all free? Как у нас долго кафе просуществует, если мы будем раздавать здесь весь просад бесплатно? So
people don't mind, they spend some money and they get some good food. Люди зато могут потратить деньги на хорошую пищу. We have to, you know, according to the different places, different circumstances, different programs. Поэтому следует планировать различные программы с учетом определенного времени, определенных обстоятельств, каких-то мест. Time, place, and circumstance. Время, место, обстоятельства. So that particular time, in that place, Mayapur, there was a lot of poverty, crops, and you have to distribute the sun. А в определенном месте, с учетом обстоятельств, Прабхупада сказал, вот здесь будем раздавать нищим людям. But Prabhupada made conditions. They have to eat it here. They cannot take it away with them. Но Прабхупада сделал важное условие, что вы должны есть здесь, а не уносить с собой. He said, if they take it home with them, they'll mix it with fish. Если они начнут, то есть он сказал своим ученикам, следите, чтобы они ели здесь, не уносили домой, потому что если они унесут домой, они это с рыбой смешают, будут есть вместе. So they have to come, they sit there and eat them, not taking away. Так что пусть сидят здесь и кушают здесь, не уносят домой. And nowadays that area is not so poor because all the development in Mayapur has brought a lot more wealth there, and people are not so poor nowadays. Сейчас территория вокруг Майпура далеко не такая бедная, они во многом поднялись и развились за счет притока туристов в Искон. And usually they don't distribute that. People come there, they all buy for some, they all pay for it. И поэтому там сейчас нет системы вот такой вот раздачи. Там люди приходят и получают, платят за просад. And every day, practically throughout the year, they're feeding more than 1,000 or more, many more, several thousand people a day. И каждый день в течение целого года там обеспечивается просадом несколько тысяч человек. Просто люди не особо задумываются, что вы не особо склонны платить. Какая цель для этого?
Если вы кого-то хотите реально спасти, дайте ему знать.